Лодочка номер 6. Ваше время истекло. Возвращайтесь обратно к причалу. Как красиво кругом. Очень красивый парк. Смотрите, какая красота вокруг. И мы на лодочке плывем. Сцена. Здесь вечерами, наверное, устраивают концерты. Гитары. Мы подплыли к большому, огромному дубу. А вон наши нас догнали на зеленой лодочке. Влюбленные уточки плавают вон там. Ну, какая важная уточка. А это дремлет.